при локализации башкирской земли Казанского ханства, а я занимаюсь исследованием Казанского ханства уже много лет, и мне надо было вот и восточные улусы в том числе изучить, а башкирская земля, она упоминается в очень достоверном документе периода Казанского ханства, и как раз как территория Казанского ханства. И вот необходимо было выяснить, где же она находится, эта башкирская земля. И для этого пришлось поднять целый пласт источников, аутентичных, синхронных. И вот башкирская земля Казанского ханства характеризовалась исследователями здесь вот такая возникла проблема. С одной стороны, источники 15-17 веков говорят о проживании башкир в верховьях Камы, на Среднем Урале и в Сибири. Это синхронные источники. А с другой стороны, среди историков утвердилось мнение о расположении башкирского улуса на юго-востоке Казанского ханства. Причем многие исследователи исходили из того, что в состав Казанского ханства входила западная и северо-западная часть современного Башкортостана, тогда как северо-восточные и южноуральские башкиры находились в подчинении сибирских ханов и нагайцев. Зачастую, доказывая это, историки прибегали к данным поздних шеджере, весьма своеобразно интерпретировали эти источники, и в том числе и синхронные источники. Приведу лишь два примера. Я, в принципе, изучил историографию более полно, но тут два ярких примера. Вот уфимский историк Усманов считал, что основным районом расселения башкир было устье и нижнее течение реки Белой с ее притоками. Причем он там в своем исследовании как аргумент рассматривает сообщение Андрея Михайловича Курбского. Ну, мы дальше потом обратимся к нему, там ничего о Белой нет. Дальше Кузеев, это еще более известный уфимский историк, считал, что башкирская территория, цитирую, ограничивалась средним и нижним течением Ика, долиной Мензели, низовьями реки Белой и прилегающими районами левобережья Камы. Довольно четко так обозначил. Но теперь обратимся к источникам. Что же там сказано о расположении башкирской земли? Можно пока включить второй слайд. Спасибо. Ну, нет, второй, это получается третий, вот второй, да. Спасибо. Итак, московские летописцы конца 15 века, сообщившие о походе русских к реке Белой в 1468 году, императорский посол Сигизмунд Герберштейн, в общем-то, вот его карта, да, для примера, затем автор Казанской истории и ряд других современников событий, описывая юго-восточные пределы Казанского ханства, ну, там, где современная Башкирия находится, не упомянули ни башкирского улуса, ни башкир. То есть для начала эту территорию посмотрим. Тогда как локализуется башкирская земля в эпоху Казанского ханства? Такой возникает вопрос, раз на территории Башкирии в синхронных источниках ничего подобного мы не встречаем. Согласно сообщению Матвея Миховского 1517 года, за Московией на северо-востоке, на краю Северной Евразии, собственно называемой Скифией, находятся народы и области, подчиненные государю Московии, впервые покоренные князем московским Иваном, а именно Пермь, Башкирия, Черемиса, Югра и Карела. Подобное сообщение от 1523 года находим у Альберта Кампензи. К северо-востоку от Московии, за Вяткой и Устюгом, в расстоянии 500 немецких миль живут Печора и Вагуличи. За ними живут другие скифские племена, тут уже племена, не области, как то югры, карелы, башкиры, баширы, как у него в источнике сказано, и черемисы. Поэтому европейские исследования о соседстве башкир с Пермью, Югрой, Вагулами и Черемисами вполне согласуются еще с данными Таварихи Гузида Нусрат-Наме, это начало 16 века, то есть Катиба Челеби, это 17 век, Абдул-Гафар Кереми, 18 век, связывающих Чинги-Башгырт, термин из этих источников, это в Таварихи Гузида Нусрат-Наме, башкирских татар и башкурт с вилаетом Чимги-Тура.
Можно следующий слайд? Андрей Михайлович Курбский, лично участвовавший в походе на Казань в 1552 году, в военных экспедициях по покорению народов Казанского ханства, оставил более подробное описание башкир. В первом случае, характеризуя народное население ханства, он указал на то, что башкиры живут в лесах, в верховьях большой реки Камы. Далее в рассказе о походе 1954 года указан здесь на карте примерный маршрут этого похода, потому что он упоминает некоторые географические объекты. Курбский пишет, что преследовали казанцев за реку Уржум, за Мед и за большие леса, там же до башкир, которые растянулись по реке Каме вверх по направлению к Сибири. Это примерно территория верховьев Камы, и, кстати, оттуда уходят речные пути в Сибирь. Башкирцы упоминаются и в связи с нападением на пермских купцов в верховьях Камы, что зафиксировано в указной грамоте Ивана IV Строгановым от 1572 года и в Строгановской летописи под 1572 годом. О проживании башкирцев в верховьях Камы свидетельствуют и ногайские дела, согласно которым в 1578 году приходили ногайские татары в Казанский уезд в Остяки наверх Камы воевать по реке Каме на башкирцы и на Остяки Казанского уезда. Следующий слайд покажите, пожалуйста. А в статье Строгановской летописи под 1581 годом дана более конкретная локализация башкирцев. Там сказано: он же, злый пилымский князь, поневоле взя с собой сылвинских, косвинских, иренских, и ивинских, и обвинских, вот эти бассейны этих рек изображены севернее, да, обведены красным, татар, остяков, вагулич, ватяков, башкирцев множество. То есть вот это указаны конкретные бассейны притоков Камы. То есть, как в предыдущих источниках, речь идет о верховьях Камы, а точнее о ее притоках, располагавшихся к югу от Великой Перми. В документах 17 века появляются более южные уфимские башкирцы, но еще долгое время единственная башкирская волость сохранялась в составе Тюменского уезда. Здесь необходимо учесть, что до основания Верхотурья в 1597 году и Туринска 1600 год Тюменский уезд включал в себя весь бассейн реки Туры. В то же время, по наблюдениям Миллера, тюменско-тобольские татары и башкиры еще долгое время называли друг друга Турали, то есть жителями области Тура. Если учесть, что тюменские татары населяли среднее и нижнее течение Туры, то башкиры могли занимать верховья Туры, что опять же полностью согласуется с вышеуказанными данными восточных источников. Необходимо обратить внимание и на некоторые источники 17-18 веков, которые повествуют о положении дел в более раннее время, то есть есть прямые указания, отсылки на то, как было раньше. Следующий слайд покажите, пожалуйста, 5-й слайд. В грамоте царя Михаила Федоровича 1632 года говорится о старинных владениях башкирцев в верховьях реки Камы. Вотчины за ними, за башкирцы старинные, в Уфимском уезде речка Мулин, да речка Юг, да речка Нытва, да Отчера. То есть вот как раз красным обозначены устья этих рек, где они впадают в Каму. Ну, это так условно, чтобы вы примерно ориентировались. Точно, конечно, сказать нельзя, где именно там находились их вотчины, указанные в грамоте. Дополнительные географические ориентиры приводятся в исследовании голландского политика Вицина. Следующий слайд покажите, пожалуйста, 6-й слайд. Согласно Вицину, в прошлом столетии, он говорит, Вицин в 17 веке об этом пишет, то есть в 16 веке, в области Перми башкиры и черемисы поклонялись идолам. При этом в другом разделе своей книги он уточняет, что земли Перми, иначе называемые Пермь Великая, имеют соседей с юга башкир. Подробно описывая путь из Сибири, Вицин он еще и занимался торговыми делами,
он обозначил еще один некогда занимаемый башкирами, то есть второй, опять же, район вырисовывается. От озера Исеть до того места, где начинается река Чусовая, по каменным горам 6 миль, эти земли раньше, то есть не сейчас, не в его время, а раньше были заселены башкирскими племенами, как он пишет. Таким образом, согласно аутентичным и в основном независимым друг от друга источникам, сведениям, башкирский улус Казанского ханства располагался на северо-восточных, восточных окраинах верховьях Камы у южных границ Великой Перми. Далее еще районы обозначены верховья, можно обозначить верховье Чусовой, Сети и Туры и других сопредельных рек. Что касается населения этого улуса, этносоциального состава, то, как и в других улусах, он был неоднородным. В источниках мы встречаем разную идентификацию жителей этих земель. Встречается наиболее часто термин башкирцы, встречается в восточных башкурт термин башгирт, чимги башгирт, в Таварихе Гуздану Сратнаме, это источник начала 16 века, да, там чимги башгирт. Затем иштяк, астяк, башкирские татары и татары. Этот улус, судя по всему, был назван по доминирующей в политическом плане этносоциальной общности. Учитывая стратегическое положение улуса, можно допустить, что башкиры имели высокую боеспособность, позволявшую им защищать северо-восточные пределы ханства от внезапных вторжений, обеспечивать безопасность на торговых путях, то есть торговый путь в Пермь, торговый путь в Сибирь. По археологическим данным, начиная с раннего средневековья, в верховьях Камы, вот в этих районах как раз, проживали общностью с ярко выраженным культом воина-всадника. Население было хорошо вооруженным и имело укрепленные поселения, располагавшиеся в стратегически важных районах с точки зрения контроля торговых путей. Так как известно, что московское правительство, подчиняя татарские юрты, поначалу существенно не меняло механизмы управления данными территориями, башкиры Казанского ханства, как и башкирцы Российского царства, имели определенные привилегии и должны были охранять эти приграничные территории. В официальных русских документах и в летописях башкиры именуются термином башкирцы, который, очевидно, соответствовал более позднему понятию башкир-вотчинник или асаба-башкорт, о котором уже вот сегодня говорилось, указывающим на особый статус этих групп. В жалованных грамотах Ивана IV племена Мусергян, Кыпчан, Бурджан и Тамьян еще не употреблялось слово башкирец, башкорт, но уже используется термин асаба в словосочетании бурджанның асабуй ерыдыр, что означало особая земля бурджан и отражало процесс формирования асаба-башкорт. Впрочем, в документах проскальзывают и термины, уточняющие этническую принадлежность тех или иных башкирцев. К примеру, в грамоте Ивана IV Строганова 1572 года одна и та же группа называется башкирцами, а потом нагаями. В грамоте Тюменскому воеводе от 1596 года приводятся слова некого Елтуры, которого одновременно идентифицируют как башкирца и татарина. А да башкирец же, да татарин Елтура говорил, то есть сказано в грамоте. Но сами башкирцы при внутренних и межэтнических контактах еще долгое время продолжали именовать себя понятиями более близкими к этнородовой идентификации. Так автор Таварихи Булгар Таджудин Ялчегол в своей книге дважды назвал себя иштяком, несколько раз подчеркнул, что он из рода Айле, мы знаем, это вот сегодня входит в состав башкир, но ни разу не использовал для самоидентификации термины башкир, башкорт или башкирец. Показательно и то, что в 16-18 веках нагайцы и казахи называли башкирцев иштяками, а тюменские и тобольские татары, как уже говорилось, употребляли по отношению к ним наименование турали. А голландский исследователь Вицин в другой части своей работы считал башкир особо военизированной группой татар. Он даже порой употреблял такой термин «башкирские татары». Несколько слов сказать о переселении
или о миграции. Необходимо завоевание Казанского ханства и остальных татарских государств Московским царством привело к масштабным изменениям на этнополитической карте Волго-Уральского региона. Самые ранние известия о начале переселения башкир сохранились в сочинении Андрея Михайловича Курбского, того же самого, да? Затем мы уже говорили о прямом указании на переселение башкир в сочинении Вицина, да? Не буду это повторять. О северном происхождении части современных башкирских племен говорят и различные этнографические, лингвистические данные. То есть, в принципе, в публикации это все, в публикации тезисов уже будет более подробно изложено. Здесь я не буду на этом останавливаться. Миграция населения с севера на юг Приуралья была вызвана тем, что могла быть вызвана тем, что после многолетней междоусобицы, голода и мора 1550-х годов множество нагайцев Южного Приуралья покинули эти земли. Пользуясь ослаблением Ногайской Орды в регионе и жалуя изрядно опустевшими землями башкирцев и иштяков, а также уставших от смут нагайцев, царское правительство усиливало свое влияние в Южном Приуралье. Этот процесс отражен и в грамоте, уже сегодня упомянутой дважды, да, выданной предводителям ногайских племен Усиргян, Кыпчак, Бурджан и Тамьян, которые, согласно этому документу, еще не назывались башкирами, но получили тарханные и земельные наделы. Тарханные права и земельные наделы. Как известно, впоследствии эти роды были включены в состав башкир-вотчинников Асаба-Башкор и сыграли важную роль в этногенезе современных башкир. Очередная волна ногайских и сибирских татар пополнила число уфимских башкирцев в начале 1630-х годов, что уместно связать с калмыцким нашествием. Скрупулезный анализ исторического материала позволил Дамиру Мавлеевичу Исхакову заключить, что многие из племен, расселившиеся в 17-18 веках на северо-западе Приуралья, были ранее в этническом плане структурными частями Ногайской Орды. В то же время этносоциальная общность башкирцев продолжала пополняться и за счет приуральских иштяков, родство с которыми прослеживается у современных башкирских племен Айле, Юрматы и Тангаур. Наряду с политическими изменениями важным фактором массовой миграции населения в Северной Евразии является и начало малого ледникового периода, один из климатических минимумов которого приходился на середину XVI века. Синхронная этническая миграция в южном направлении произошла, кстати, в Заурале, о чем писал в ранних публикациях недавно Маслуженко и Рябинина, и алтайские историки и специалисты в этой области. Переселение с верховьев Камы на юг, помимо официальных документов, отразилось и в исторической памяти гайнинцев, каратабынцев и юрматинцев. Причем общим местом в гайнинских эпосах является то, что легендарный Батыр-Гайна пришел на юг верхом на олене из-за сильного холода, вызванного исчезновением солнца. Симптоматично, что в этом же эпосе в заключении сказано: гайнинцы – самые первые башкиры. Подобный контекст обретения имени башкир или башкир-вотчинников сохранился и в шеджере племени Юрматы. В начале повествования они именуются словом «ногай», затем после ухода ногайцев, основной части ногайцев на юг, оставшееся население именуется иштяками, и только после перехода предков юрматинцев на русскую службу они нарекаются многоземельными башкирами-вотчинниками. Вероятнее всего, в основе этих преданий лежат события, произошедшие после падения Казани и ногайских усобиц 1550-х годов, а также процессы, связанные со смещением башкирских владений и вливанием в эту общность новых групп из Зауралья и Южного Урала. Таким образом, все синхронные аутентичные источники указывают на то, что башкирская земля Казанского ханства располагалась в верховьях Камы и на Среднем Урале. В то же время очевидно, что к 17 веку земли башкирцев оказались значительно южнее. Объяснить феномен этого перемещения можно факторами природно-климатического и социально-политического порядка, упомянутыми выше. Но нужно признать, что данный вопрос требует дальнейшего изучения. На этом у меня все. Спасибо за внимание.